Всем привет! И сегодня будет туториал на кораблик и кантлевер, как же делать дома. В общем, если вы будете так делать, можно сказать, каждый день, то вы научитесь делать также и на катке. Первое, что нам понадобится, это коньки. Вот завязываем их хорошо, плотно. Ну, конечно, не как коньки, но я завязала довольно нормально. Потом обязательно чехлы, это защитит пол от, чтобы мы не порезали пол лезвиями. И второе, это чтобы мы не сточили лезвие. Я думаю, вот на катке и у вас дома можно и об стул. Вот у меня частичка стола. И на ней вот сейчас можно заниматься. Вот. Как же мы встаем вот в такую позицию. Около, вот. Встаем. И главное, вот вы сделали. И главное, не вот так резко опускаться. А опускаться очень плавно. Все, вот вы сели, да? Можно вот так вот с внутренней стороны, а можно вот так вот туда вниз с внешней. Вот. И спину выпрямляем. И пытаемся вот так вот просидеть. Это упражнение вам поможет. Сейчас так вот подвинем. И теперь делаем вид, что мы держимся, но мы без этого. Вот. Вот. И держимся вот так вот. И на катке делаем абсолютно те же занятия. Вот. Если вы будете делать каждый день, тогда вы всему научитесь. Вот так вот. Надеюсь, я вам помогла. Всем пока, ждите новые видео.